Прочее у нас будет для достройки. <пот in my hand> Рокоша Рокоша на строике будут против недостройки. <hand> Прочее у нас на строике будут против недостройки. Прочее у нас на строике будут против недостройки. Стройки, путь откройте для достройки информации никто нам сказать так и не может. То есть, по словам Дмитрия Рогожина, все деньги в размере 33 миллионов он инвестировал в строительство. По нашим сведениям, только 11 миллионов денег было вложено в само строительство дома. Захид Инкомбанк от этих всех как бы, обязательств сейчас открещивается и не хочет даже с нами встречаться. Мы два года пытаемся уже пойти на компромиссы и на разговоры с Захид Инкомбанком, чтобы он касательно своих договоров с нами продолжил Строительство перебрал стройку на себя но также сахи ленкомбан в лице ярошенко на встрече с нами не является то есть и как бы слушать нас даже не хочет получается около 20 миллионов 20 миллионов плюс еще выделялся целевой кредит на достройку дома в размере 7 миллионов то есть в общей, в общей сложности мы имеем сумму 27 миллионов Спасибо большое. Представьтесь еще раз, пожалуйста. Комарчук Дмитрий Александрович, голова инициативной группы. Два он стоит под дождем, под снегом, mm -hmm. то есть и разрушается. Вы сейчас мы прошли под стены все-таки областной власти. Чего вы добиваетесь от областной власти? От областной власти мы как бы добиваемся создания депутатской комиссии по расследованию злоупотреблений на строительстве нашего объекта. Потому что земля, выделенная под объект, она относится к Алиевской сельской раде. Mm -hmm. То есть и это, это уже получается областной, то есть поэтому мы стоим и под областную раду конкретно, то есть и просим губернатора встретиться с нами, то есть для обсуждения наших как бы, условий, просьб.